Много смотрел видео о том, что как стучат колодки. И вот у меня вот это тоже колодочка стучала. Я взял кусочек шланга, патрубка, порезал небольшой кусочек, который вмещается вот в это вот ухо, и просунул его сюда. Вот он стоит здесь у меня сверху. И теперь его прижму и попробую, будет ли он стучать или не будет. Узнаю. Скорее всего нет, потому что колодка стоит мертва. Уже не шатается вообще никак.